Дорогие друзья, жил-был на свете мальчик Тима, и он очень мечтал стать супергероем. И представляете, его желание исполнилось. Он познакомился с Гринменом, супергероем, который заботится о природе. И тот научил нашего мальчика Тиму, как нужно о ней заботиться. Вместе они совершали разные подвиги, помогали природе. Гринмен рассказывал Тиме, что нужно делать, чтобы наша планета была чистой, не загрязненной, чтобы всегда приятно было жить на ней. Если вы хотите еще больше узнать об экологии, прочитать интересные сказки о природе, то эта книжка вам обязательно поможет.